скором времени в Якутском городском суде начнется рассмотрение дела одного из жителей столицы нашей республики. Он пользовался доверием и добротой якутянок. Приводил домой, усыплял и совершал насильственные действия сексуального характера. Какими качествами нужно обладать, чтобы расследовать подобные дела? Секреты следствия в нашей рубрике «На страже расследования». Какими качествами должны обладать следователи Следственного комитета? Так, безусловно, это в первую очередь стрессовая устойчивость должна быть и трудолюбие. Кроме того, дисциплина, что является залогом любого успеха. Это трудолюбие 99%, и, как говорится, 1% это талант. И, само собой, служба в армии многим помогает, которые у нас службу проходят в Следственном комитете, потому что дисциплинированность с их стороны проявляется, и то, что уважение старших товарищей, и людей, которые непосредственно во главе руководства Следственного комитета стоят. В скором времени в суд пойдет дело, которое уже, в принципе, получило обвинительное соглашение у прокурора, касательно одного из самых громких дел города Якутска о мужчине, который посредством клофелина, скажем так, усыплял женщин и совершал насильственные действия. Расскажите, пожалуйста, об этом деле, что было самое сложное, какие зацепки, как шло следствие? Так, для начала стоит сказать, что данное дело расследовал изначально другой следователь, начинал тоже из нашего отдела якутского. Так, в ходе оперативно-розыскных мероприятий также тоже взаимодействовали с оперуполномоченными, установили подозреваемого. Изначально он также, признательные показания не были получены, однако с помощью показаний потерпевших, проведенных следственных действий, таких обыски, осмотр места происшествия, и показания потерпевших нашли объективное подтверждение, и этим данным, именно их показаниями легли в основу обвинительного заключения. Самое сложное же, как я считаю, что было в данном уголовном деле, это то, что уголовное дело расследовалось долго в связи с тем, что обвиняемый пытался сделать вид, что он невменяемый, ему нужна медицинская помощь, в связи с тем, что его пришлось этапировать в город Москву для проведения комплексного. Это не долгий процесс, и в связи с этим получается почти что года расследовалось, и поэтому показания, которые давали потерпевшие изначально, они уже не то, что начали забывать, они все помнили, но просто их найти было оперативно найти их не так уж просто было. В общем, сейчас уголовное дело будет рассматриваться в суде Якутском городском. Надеюсь, примут решение законно обоснованное. А сколько проходило заключение свидетельствования о вменяемости подозреваемого? Так, изначально мы проводили тут, в нашем местном якутском стационарном психолого-психиатрическом. Так, там они проводили чуть менее месяца. После мы ждали согласования и направляли его в Москву. То есть все заняло где-то примерно 5-6 месяцев в общем. Расскажите немножко о версии следствия. Версия следствия изначально была, то есть потерпевшие рассказали, сначала потерпевших не было, потом после публикации в СМИ начали появляться новые потерпевшие, и их доводы всегда находили объективное подтверждение, поэтому версии следствия всегда совпадали с показаниями потерпевших. То есть, потому что обвиняемый выдавал из себя немощного человека и под обманным обманным путем запускал себе девушек. Не все девушки, конечно, были одного по типажа примерно одного. То есть он выбирал именно таких, которые вряд ли будут что-то рассказывать, которые более стесняются, которые более добрые, помогают, могут помочь старым немощным людям. И таким образом он совершал такие преступления. И оставался незамечен долгое время
Ваша личная характеристика этого, скажем так, подозреваемого, как он себя вел во время? Ну, артистичный, можно сказать. Демонстративный, да, так же, как указала психолого-психиатрическая экспертиза, он демонстративно, очень себя демонстративно вел, мог упасть в обморок, то есть мы не вызывали скорую помощь, даже бывали случаи, врачи скорые, конечно, говорили, что с ним все нормально, но все-таки получилось провести следственные действия, и по итогу уголовное дело направили в прокуратуру, затем в суд. В 2022 году следователями Республиканского следственного комитета завершено расследование 76 уголовных дел против половой неприкосновенности женщин. Это уголовные дела об изнасиловании, совершении насильственных действий сексуального характера и понуждении к действиям сексуального характера.